гармошки, переборы, заскучать вам не дадут. И в Ростове, и в Тамбове под гармошку, под свое и гармошки, переборы, заскучать вам не дадут. Здравствуйте, уважаемые любители народного творчества, гармонии, баяна и доброй песни. Здравствуйте. Сегодня мы продолжаем передачу «Искры камина» в гостях у Митрофановны. И сегодня у нас в гостях необычный человек, очень интересный человек, Галина Ивановна Мендрюкова. Она приехала к нам из Усть-Катава, и эту женщину в Усть-Катаве знают все, потому что под ее руководством все коллективы практически, которые есть в Усть-Катаве, гармонисты, они все вышли от нее. Вот 23 октября прошел интересный концерт во Дворце железнодорожников, где главным героем, конечно же, концерта была Галина Ивановна. Мы тогда на концерте поздравляли вас с юбилеем, не только с творческим, но и жизненным юбилеем. Много лет отдано этой работе культуры. И вы привезли 2 коллектива к нам во Дворец железнодорожников с интересной программой. Вот как вы ощущаете этот концерт? Получился он, не получился? Ну, концерт, конечно, получился, потому что мы готовились к нему, долго думали и придумали, чем же нам удивить наших челябинских любимых зрителей. И привезли такие интересные персонажи с нашего телевизионного представления «Крещенский вечерок», Солоху до влюбленного черта. Сначала зрители ошарашены были, конечно, а потом они расслабились, получали просто огромное удовольствие, я так думаю. Вы знаете, сразу после концерта мы получали много телефонных звонков. С удивлением люди говорили, вот как интересно, вот какая-то новая программа, мы такого еще не видели, необычная. Люди у нас привыкли к традиционной постановке концерта. Песня, объявление, все. А тут такая игра, такой театр. Я предлагаю вернуться на концертную площадку во Дворец железнодорожников и еще раз посмотреть вот эти удивительные коллективы, которые вы привезли 23 октября. Вражья пуля перебила кожаный сапог, а другая прострелила новую гармонь Маруся. Новую гармонь Маруся. Новую гармонь. Ты не жди меня, Маруся, ночью ночевать. Я в Орловской станице буду гулевать, Маруся. Буду гулевать, Маруся. Буду гулевать. Я коня поймаю, в поле сяду на седло, и помчится конь со мною по полю стрелой, Маруся. По полю стрелой, Маруся. По полю стрелой. Мы с ножен свои шашки вынем наголо, после боя выпьем с фляжки белое вино, Маруся. Белое вино, Маруся. Белое вино. Казаков помянем, братья, срубленных в бою, а врагов своих заклятых бросим воронью, Маруся. Бросим воронью, Маруся. Бросим воронью. Мы в дыру забьем трепицу, запоет гармонь, и в родимую станицу с песнями домой, Маруся. С песнями домой, Маруся. С песнями домой.
За станичными плетнями бабы там и тут, бабы вышли с бутылями. Наливай! Маруся, казаки идут с Маруся, казаки идут с Маруся, казаки идут с Маруся, казаки идут. Ну вот такое интересное выступление, настолько интересное и увлекающее в действии, что даже меня, ведущего, значит, пригласили, Солоха пригласила танцевать. Я с удовольствием с Да ней она не поплясал. приглашала, она вывела тебя прямо на середине А я сам зала. рвался, хотел поплясать. Там такой- Вальсировал. повальсировал. Вообще вот эта находка, наверное, черт, Солоха. Вообще интересное, веселое такое действие. И все это объединяло всю концертную программу у вас в одно целое, в единое. Но вообще эти персонажи у нас с традиционного праздника народного творчества, который проходит в январе ежегодно, крещенский вечерок, Вот. куда съезжаются все наши гармонисты Вот это из интересно. ближайших деревень и Это сел. как? Это как? То есть на улице, возле Дворца культуры? Нет, это на сцене Дворца сцене. культуры, да, при большом переполненном зале. И вот новый коллектив у вас был на сцене. Вот эти «Поющие «Поющие сердца». сердца». Они сами себя назвали, так придумали себе название они. Ну, какие перспективы? Пригласила, конечно, я их на Бажовский фестиваль, пообещала, что обязательно они выйдут на главную малахитовую сцену. Обещание я сдержала, они очень хорошо выступили. Сейчас у нас приглашения идут с разных областей, приехать на фестивали различные. Попали мы в число лучших коллективов на марафоне талантов, телевизионный областной конкурс «Марафон талантов». Тоже мы выступили очень удачно. Вот когда серьезный подход, тогда и результат хороший. Вот давайте посмотрим на этих красавцев мужчин, поющих, красиво выглядящих и, наверное, с большой перспективой. И Они еще и творческой все дорогой. играют на музыкальных Вот как. инструментах. Еще и на гармонии, на баяне. И гармонии, баян, и гитара. Значит, мы их еще увидим. Да. А сейчас И такие номера обратим будут еще у внимание нас. на сцену. Какие красивые артисты-мужички. Ощетинился, как еж, лес на островке. Вниз уходит лесовоз по реке. У серебряной воды сосен стройные ряды. До деревни на бугре. В деревне ежики, да на заваленке. В потертых валенках старичок сидит. А по дороженьке, да на свидание добрый молодец спешит. Вспоминает нынче дед юные года, как он с девушкой гулял по прудам. Как на тройке удалой он с невестой молодой вдоль деревни проскакал. В деревне ежики, да на заваленке, в потертых валенках старичок сидит. А по дороженьке, да на свидание краснодевица спешит. Уж как горюшка зелья выпил тоже сласть, жизнь как бурная река пронеслась. На полях туман как дым, хорошо быть молодым, юность жизни только раз. В деревне ежики, да на заваленке, в потертых валенках старичок сидит. А по дороженьке, да на свидание чья-то молодость спешит. В деревне ежики, да на заваленке, в потертых валенках старичок сидит. А по дороженьке, да на свидание чья-то молодость спешит. В деревне
девчата, молодо спеши. Галина Ивановна упомянула здесь, что 30 лет она уже занимается усть-катавской гармонию. То есть надо понимать, что в трудовой книжке у вас одна единственная запись. Вы как закончили образование, приехали, устроились и до сих пор там работаете. Да, я работаю уже 40 лет во Дворце культуры имени Тимофея Яковлевича Белоконева. Приехала я в 1977 году после училища. Сразу же поступила я на заочное по специальности дирижерское народное отделение в Институт культуры. И так как я была еще и маленькой, участвовала в заводских смотрах, я взяла на заметочку этих людей. Начались опять заводские смотры. Я взяла этот опять хор под свое руководство. Взяли первое место, и женский, и мужской ансамбль. И привела их во Дворец культуры, весь цех 26. А во Дворец культуры так у меня образовался хор русской песни. Проработала с этим коллективом, очень хорошо проработали. И вот в 1988 году это и случилось. Что? А случился первый городской конкурс «Играй гармонь», куда пришло очень много гармонистов. В зале вот зрителям вот, ну, негде было даже присесть. Все было заполнено до отказа, до предела. Я помню нашу встречу с вами на одном из первых конкурсов фестивалей «Играй гармонь» здесь, в Челябинске, которые проводил Виталий Абрамович Вольфович. Это, во-первых, мы ведь только начинали. Я говорю, я хоть тоже профессиональный работник культуры, но мы тоже впервые держал гармошку в руках, потому что меня ребята научили. И все мы волновались, соревновались, но после концертов всегда были самыми дружными людьми, не разлей вода. Еще я хотел сказать, вот, Галина Ивановна, много выпускников Института культуры, культпросветучилища по специальности не работают. Вот вы, Большинство. Вот исключение. Профессии своей не изменяли ни разу. Нет. Всю жизнь в культуре. Не просто это и, наверное, нелегко. Но самая благодарность, наверное, внутри себя, это вот отношение ваших воспитанников, ребят из коллектива. Как они вот к вам относятся? Относятся очень хорошо. Подарки были на юбилее? Подарки были, Вот. хорошие подарки. Очень хорошие были подарки, цветов было очень много. Ну, это Поздравлений было много. заметно и в программе, которую вы показывали. Вот, железнодорожников. Я думаю, сейчас мы еще посмотрим что-нибудь. Давайте посмотрим. Веселее, потому что надо смотреть, меньше говорить, надо смотреть и наслаждаться. Мы гуляли с тобою у речки, колдовала рассветная тишь. Счастье было да так быстротечно, что ты сердце мое бередишь. То, о чем бы подумать не смела, я в твоих увидала глазах, и с тобой без вины захмелела, и косынка цвела на плечах. Разгорелась заря золотая, поплыла над притихшей водой. В эту ночь я была молодая, и с тобой я останусь такой. В эту ночь я была молодая, и с тобой я останусь такой. Провожая меня у крылечка, ты губам мою руку прижмешь и засветишь на пальце колечко, и несмелую речь поведешь. И заре улыбнусь я беспечно, что ты сделала майская ночь, и, встречая меня у крылечка, улыбнется моя взрослая дочь. Разгорелась заря золотая, поплыла на притихшей
тобою у речки колдовала рассветная тишь. Счастье было да так быстротечно, что ты сердце мое впередишь. То, о чем бы подумать не смела, я твоих увидала глаза, и с тобой без вины захмелела, и косынка цвела на плечах. Разгорелась заря золотая, поплыла над притихшей водой. В эту ночь я была молодая, и с тобой я останусь такой. В эту ночь я была молодая, и с тобой я останусь такой. Ну вот первый конкурс гармонистов прошел, и дальше что было? А что было дальше? Дальше мы пригласили наших гармонистов усть-катавских просто на чашку чая. Что нам дальше делать, как нам быть, продолжать ли нашу концертную деятельность или просто опять играть в компаниях, на свадьбах, вечеринках, чем они всегда занимались. Потому что вот усть-катавскому движению 30 лет будет, но ведь гармонь была всегда. Всегда в Усть-Катаве она была. Вот мы проводили новогоднюю ночь с конкурсами всевозможными на пляску, на частушку. И, один раз мы провели, а сейчас это как бы в традиции так и осталось. Каждой компании приходит со своей гармонией. Вот, прости, Галина Ивановна, в разговоре с тобой ты упомянула, что у вас до сих пор проходят конкурсы гармонистов в гараже. Да. Меня сразу тронуло, как в простом маленьком гараже до сих пор ребята встречаются раз в году. Автотранспортное предприятие Усть-Катавского завода, да. Это что-то настораживает меня в гараже. У них там сцена очень хорошая. Они ежегодно проводят такой конкурс. Сначала мы им немножко помогали, что нужно именно на конкурс. Сейчас они сами справляются. Инициаторы этих конкурсов Юрий Полушкин. Называют его свадебный гармонист. На сцену его невозможно затащить. А на свадьбах он, конечно, первый. Вот он инициатор вот этих таких конкурсов. Очень много гармонистов, очень много. Водители все, прекрасные люди. Друзья, берите гармошки под мышки и идите в клубы, в дома культуры. Собирайтесь, пойте песни, это здорово. Пишите нам письма, адрес у нас очень простой, 454-113, город Челябинск, площадь Революции 4, программа «Искры камина». Никто нас в церкви не венчал, а вся душа горит в огне. Зачем казак ты в степь умчал на вороном своем коне? Зачем ты встретился со мной, когда давно коня поил? Зачем чубатой красотой казачье сердце подарил? Ах, судьба моя, судьба, судьба, ах, судьба моя, скажи, почему? Ах, судьба моя, разлука, судьба, я ответ найти никак не могу. Зачем бросал сирень цветы в мое полночное окно? Зачем всех в мире лучше ты, как солнце свет, когда
на коня. Умчалась